касается вот предприятия Захиста, которое я возглавляю с февраля поточного года, мы постоянно мониторим рынок и смотрим те вопросы, которые мы можем реализовать сейчас, даже не внедряя там, закон, законы сейчас на обговорениях там, как большое количество с разными подоплеками. Ну вот как бы некоторые услуги переформатировали государственного предприятия абсолютно на новый лад. Вот, что касается защиты и наверное, так, фиксации нарушений в системе интернет. Предприятие подписало угоды вот с Юрием Ганичурком и с Центром интеллектуальной собственности судебных экспертиз при Министерстве юстиции. И мы сейчас делаем экспертное заключение, судебное экспертное заключение по фиксации нарушений в интернете веб-страниц. И видеороликов, и фотографий, и просто в месту страниц достаточного для того, чтобы подать иск в суд. То есть до этого практически такой судебной практики даже не было. Проведены сейчас более шести круглых столов в регионах и начиная от фиксации контента, фотографий, заканчивая логотипами крупных индустриальных предприятий, к нам сейчас начали обращаться. Я думаю, в ближайшее время суды поддерживают, министерство юстиции поддерживает такую практику, и мы как бы не останавливаясь на этом, это как бы частичная послуга.